Բարի առավոտ, Ատիվերստանկերության ու եթերում ինտերակտիվ առավոտն է։ Բարի լույս, հաճելի եւ անակնկալներով լի, սիրով լի օրենք մաղթում բոլորին։ Դես սիրով լին ինձ դուր եկավ, տպավորություն է, որ են առավոտյան եկեղեցական քարոզները, սիրեք զմիմյանց, դժվար է ճիշտ է այսօր զմիմյանց սիրել, որտեվ այս ճգնաժամը ստիպեց շատ ու շատ մարդկանց լինել քիչ-ինչ ավելի կոշտ եւ ոչ այդքան բարեդրեսական տրամադրված։ Ինչ կասես եղանակի մասին հո։ Այ դա է ուզում ասեի, հա, անմիջապես հուշեցի, ինչ ուզում եմ ասել, ինչը չես ասի եղանակի մասին, որտեվ իրականում եղանակը այս սորերին շատ էսպես լավ է տրամադրված մեր նկատմամբ։ Երևանում այսօր սպասվում է մաքսիմում 34 աստիճան, նման ջերմաստիճան կլինի երևի թե ցերեկը ժամը 2-ից մինչև 4-ի հատվածում, այնուհետև կնվազի ուրեմն շոկ տապը և կլինի արդեն 32-ից նվազելու մինչև 26 աստիճան։ Իդեպ ասեմ, որ նման մեղ, ու սա մեզ համար համաձայն եղի, որ հավանաբար մեղ եղանակ է համարվում, մեղ եղանակ կլինի մի շաբաթվա վերջ, ինչի կապակցությամբ շնորհավորում ենք ձեզ, այսինքն հնարություն կունենք քիչ-ինչ այսպես ավելի զով անցկացնել այս օրերը մինչ մեկնելը Արցակուրտ։ Բայց ես հավելեմ եղանակի մասին, եթե թույլ կտաս, որ այսօր Հանրապետությունում գրանցվել է ուլտրամանուշակագույն 7 ինդեքս, որը բավականին բարձր է։ Նորման 5, այսինքն 5-ից վերև, այո, դա համարվում է բարձր ինդեքս այսօր եւ վաղը նույնպես ուլտրամանուշակագույն բարձր ինդեքս է գրանցվել։ Հավելենք, ինչով դա կարող է վնասակար լինել մարդկանց համար, այ նրանք, ովքեր ունեն սիրտ անոթային խնդիր, հատկապես հա այդ մարդկանց համար խորը չի տրվում ցերեկվա ժամերին լինել ուղիղ ճառագայթման, արևի ճառագայթման տակ, այսինքն դա չի նշանակում, որ այսպես ասենք արևահարում ստանալու հավանականությունը մեծ է, բայց ավելի շատ այլ ուլտրամանուշակագույն ուրեմն շողերը ճառագայթներ, այո, ազդում են ավելի շատ այդ սիրտանոթային։ Ասեմ, որ քիչ չափաբաժիններով ուլտրամանուշակագույն ճառագայթները նույնիսկ օգտակար են երեխաների համար, քանի որ վիտամին D է արտադրվում։ Բայց հիմա չի նշանակում դա, որ ձեր երեխաներին պետք է այդ ժամանակ հատվածում հանեք, այսպես արեք, միտումնավոր վիտամին հրամցնելու։ Լավ, եղանակը թողնենք մի կողմ, քանի որ նրա մասին գրեթե ամեն ինչ ասացինք, իդեպ ասեմ, որ Սևանալուճի ավազան նույնպես բավական մեղմ այսպես եղանակ է կանգնած, բարենպաստ, որտեղ երեկան նույնիսկ քիչ-ինչ ավելի ցուրտ է լինում եւ մարդիկ ստիպված են լինում տավաթակնել կամ ավելի տաք հագուստ, իսկ ցերեկվա ժամերին այ լոգանք ընդունելու կամ լողանալու ավելի շատ սիրահարները կարող են վայելել Սևանա ամբողջությամբ, քանի որ ջրի աստիճանը նույնպես բավականին այսպես դրական համապատասխանում է նորմերին, նշված է, որ 18-ից մինչեւ 22 աստիճան։ Անցնենք առաջ գովաստ այս պահին, որից հետո կանրադառնանք օրվա լրացուցիչին, համեցեք։ Շարունակենք հաղորդումը, վերջերս գիտենք, որ Հայաստանապետության կրթության նախարարը հանդես եկավ մի առաջարկով, համաձայն որի առաջարկվում էր կրճատել բուհերի քանակը Հայաստանում, որպեսզի բացի քանակից ստանանք նաև որակ եւ առասարակ խստացնել լիցենզավորման գործընթացը բուհերի, ինչը բնականաբար ողջունելի է։ Այսօր Հայաստանում շատ ու շատ մասնավոր բուհեր կան, որ ունեն պետական լիցենզավորում, բայց նրանց տրված կրթական որակը, այսպես կարելի ասել, շատ ու շատ ժամանակ կասկածելի տեղիք է տալիս, եւ միևնույն ժամանակ Հայաստանում կան շատ լավ օրինակներ բուհերի, հա, նաեւ մասնաճյուղերի տեսքով, որոնք կարծում եմ մեր երկրի ոչ միայն զարգացման առասարակ ռազմավարական տեսակետից բավականին լուրջ, ուրեմն, դեր են խաղում։ Այդ բուհերից մեկի տնօրենին այսօր կզուցենք, եւս մեկ անգամ ներկայացնեմ մեր հյուրին, մեզ ուրեմն կարելի է Ռեյմես Ալեքսեյ Նիկոլայիչը, Մոսկվայի Լոմոնոսովի անպետական համալսարանի Երևանի մասնաճյուղի տնօրենը եւ երկրաբանական գիտությունների տեխնացուն դոցենտը, այս պայծի եւ ես արդեն կանցնեմ ռուսերեն, я говорю, что перехожу уже на русский язык. Доброе утро. Я представил вас. Доброе утро. Баравзес. Баравзес. Ну, естественно, вы, кстати, вы начали как-то изучать армянский? Вот первое, что я, первое, да. Как вы себя чувствуете в Армении? Это традиционный первый вопрос, и я уже знаете, да, последующие вопросы. Пробовали армянскую кухню? Сколько времени здесь находитесь?
здесь? Есть ли у вас друзья в Армении? Как себя вообще вы здесь чувствуете? Здесь сразу масса вопросов. И попробую дать массу вопросов. Да, я в Армении неделю и был вот в феврале. То есть я назначен в феврале. И поэтому мое прибытие здесь вот двукратное. Но вот длительное — это неделя. Да, это я первый раз? Это второй раз. Первый раз в феврале, да. Вот. Надо сказать, что кухню я, конечно, попробовал и пробую каждый день. Вот. Но я посмотрел окрестности. Да. Был и в Герарде, и То есть традиционные места. Да. И очень понравилось. Очень понравилось. Я вообще люблю архитектуру и историю. И в Армении очень длительная и интересная история. Вот. Друзья у меня здесь есть. Я вчера встречался со своим другом, геологом. Я сам геолог. И мы немножко поговорили о сложной геологии Армении. Их есть там хорошие темы? Есть, есть. У нас с этим сейчас серьезные проблемы. Не хочу сейчас переключаться на эту тему, но в любом случае. Да, есть, есть. И работа у него есть, он работает в Академии наук, так что... Ладно, вот смотрите, я представил вот на армянском, что министр нашего образования несколько дней тому назад предложил сократить количество институтов или, так скажем, университетов в Армении, потому что надо работать в направлении качества, а не количества. Не секрет, что Московский университет имени Ломоносова, да, МГУ имени Ломоносова, входит в 50 лучших, да, насколько я знаю, вузов по всему миру. И, естественно, по этой логике можно сказать, что в Армении, то есть филиал в Армении, который является самым лучшим университетом в Армении. Да? Вот, я вот хочу первое что спросить. Есть какая-то разница? Потому что у нас в Армении вот ассоциация с филиалом, она имеет больше такое негативное, да, направление, чем позитивное. Какая разница вот, в образовательной схеме или методике и МГУ в Москве, и в Армении? Есть какая-то разница вообще? Или хорошо, аналогично? Давайте начнем с Министерства образования. Я надо сказать, что я, в принципе, поддерживаю мысли Министерства образования. Именно по этому же пути у нас и Российское Министерство образования идет. Значит, те филиалы и вузы, которые не показывают хороших результатов, не могут пройти аккредитацию, они просто-напросто лишаются лицензии, прекращают свою деятельность. В этом смысле это правильная политика, потому что слишком много филиалов. И у многих скептическое отношение к этому, в связи с тем, что это просто-напросто один способ зарабатывания денег. Но вы совершенно справедливо сказали, что вот Московский университет, значит, по разным рейтингам, вот Виктор Антонович об этом постоянно выступает, Виктор Антонович Садовнич, наш ректор, выступает на конференциях. Недавно было его интервью РИА Новости. И он, значит, много говорит об этом. Говорит о том, что рейтинги разные бывают. Где-то мы даже входим в первую десятку. По, там порядка 25 категорий. Да. Вот. А где-то, значит, ну, не попадаем в эти 50. Но это не говорит о том, что, значит, просто разные способы подсчетов, разные критерии. Вот. Конечно, один из важных критериев, на мой взгляд, это востребованность в качестве дальнейшей работы, вот, и работодатель говорит об этом за нас. Плачет карьеры, да, согласен. Да, потому что это, наверное, главное. Да. Вот. И в этом смысле мы там входим в очень высокие места рейтинга занимаем. Вот. И второе, что я хочу сказать, у нас филиалов не так много. И в отличие от тех филиалов, которые, может быть, вызывают подозрения, филиал Московского университета действует в некоторых странах СНГ, и вот сейчас в Словении еще готовится, и существует, и в этом году будет набирать университет совместный. Они, конечно, ориентированы на требования Московского университета. 70% преподавателей – это преподаватели Московского университета, которые приезжают и дают знания. То есть они непосредственно приезжают в Армению? Конечно, конечно. И учебный план полностью соответствует учебному плану университета, за исключением вот двух-трех пунктов, которые требуются для национальной составляющей. Это вот армянский язык, естественно, нужно знать. Историю армянского народа – это бесспорно. И я считаю, что тут просто… Алексей Николаевич, а как вы относитесь к тому, я не знаю, вы всего лишь неделю, наверное, в Армении, но явно в Армении есть, скажем так,
теряется интерес к русскому языку с учетом того, что более популярным становится английский. То есть ребята, которые учатся в школе или в институте, они в обязательном порядке учат английский, и это для них доминантный язык. Это в том случае, когда в свое время, вы знаете, незнание русского языка в Армении просто исключалось. Вот на этом фоне, как вы видите дальнейшее действие, или как-то это может повлиять на вот, количество абитуриентов у студентов именно в филиале? И как вы оцениваете знание русского языка в Армении? В Армении, да. Ну, вы знаете, значит, университет все равно будет ориентироваться на русскоговорящую аудиторию. Значит, преподавания у нас ведутся на русском языке. Есть курсы, конечно, на английском. И ничего нет плохого в том, что английский язык – язык общения. Язык общения между народами, так сказать, в широком смысле. Но та часть аудитории, которая готова ориентироваться на Россию, конечно, ну, СНГ, можно сказать. СНГ, да, потому что... Ну, в Казахстане спросите, вряд ли будут. Спросите президента там, Таджикистана, Казахстана, он скажет вам, что язык общения – русский язык, и поэтому знание русского языка необходимо. Это в смысле трудоустройства. И я думаю, что ребята, которые ориентируются на российскую, так сказать, науку, на российскую работу, они будут с удовольствием учиться у нас и изучать русский язык, и работать в России, здесь, в Армении. Ну, в общем, это язык общения, такой же, как английский язык для... С вами, я думаю, полностью согласился вот также мэр Литвы или Латвии, да, которого регулярно оштрафуют за то, что он на русском языке в общается. В Твиттере. Нил Ушаков, да. Да, Нил Ушаков. Да. Мы о нем иногда прибегаем к новостям от него. Еще один такой вопрос. Не секрет, что сейчас образование, как вы сказали, это, естественно, первый фактор, залог дальнейшей карьеры, да, как бы. И вот в Москве по статистике в МГУ, в Московском институте, вот вы сказали, я бы хотел об этом поговорить еще более подробно. Есть какая-то статистика, вот какое количество студентов, окончивших вуз, может поступить на работу, тем более на какую-то интересную работу или продолжать свою деятельность в сфере, я не знаю, науки. То есть какая-то статистика? Есть статистика. Более того, вы знаете, в Московском университете остался институт распределения. Не везде, конечно, но я вот могу сказать за свой факультет геологический. У нас каждую весну декан приглашает студентов и каждого спрашивает, где ты будешь работать. И все... Ну, 99%, так скажем, распределяются. То есть кто-то работает на производстве, идет работать, кто-то идет в науку, в академические вузы, кто-то в аспирантуру, кто-то продолжает обучение где-то за рубежом. В общем, все трудоустраиваются. Поэтому в Московском университете нетрудоустроенных, можно сказать, нет. Все найдут себе работу. Но тем более, смотрите, в нашем филиале какие специальности? Это же самые престижные специальности. В частности, журналист. Вот это ваше. Ну, да. Это ваше. Юрист, экономист. Да, математик-прикладник, то есть прикладная математика – это компьютерные науки. Это, в общем, то, что востребовано во всем мире. И образование дают преподаватели Московского университета. Поэтому магистратуру мы откроем здесь. Но можно обучаться в магистратуре в Москве, пожалуйста. Если ты хочешь, можешь поступать в магистратуру Московского университета. То есть все пути открыты. Кстати, вот окончивший филиал студент получает диплом, в котором написано, что это диплом филиала, я не знаю, под... Или непосредственно московский, да. Диплом Московского университета? Да. Да, это вопрос, наверное, многих волнует почему-то. Но я вам хочу сказать, что диплом выдается Московским университетом. Он ничем не отличается от диплома, который выдают студентам юридического факультета МГУ и здесь. То есть ничем. Вкладыш тот же, титул тот же. И поэтому такой же диплом. Алексей Николаевич, я бы хотел, естественно, поговорить о, если позволите, о финансовой стороне тоже, потому что я, насколько знаю, учеба в Московском университете, она, ну, скажем так, нужно работать, чтобы учиться, да? А как с этим обстоит дело в Армении? Есть какая-то ценовая политика, разная она, более такая, я не знаю, приемлемая для Армении, или все же... аналогичная московской. Да. Значит, конечно, есть. И действительно, вот вы правильно сказали, что когда-то мы раньше учились, чтобы работать, теперь мы работаем, чтобы учиться. Это есть такая беда. И студенты многие подрабатывают, но у нас, правда, есть возможность студентам уже трудоустраиваться на стажировки и так далее. В этом смысле и здесь путь не закрыт. Если ты способен учиться и работать, пожалуйста. Вот.
Но обучение в филиале дешевле. Дешевле больше, чем на 100 тысяч по сравнению с московским значит, обучением. Поэтому за 4 года складывается солидная сумма. И, честно говоря, люди, которые умеют читать, они, понимая о том, что это то же самое, конечно, должны просто с удовольствием идти сюда поступать, потому что это... Особенно армяна. Выгодно. Да, это просто выгодно. А, кстати, есть бесплатные места. То есть, если человек, на самом деле, студент или, я не знаю, молодой юноша или девушка, они талантливые, у них хорошие показатели, дает ли филиал возможность нашим армянским ребятам учиться бесплатно или, я не знаю, пользоваться какими-то привилегиями? Есть такая возможность? Да. Извините, я добавлю вопрос. Или, например, у нас в армянских вузах есть, ну, скажем, такая добрая традиция у ребят, потерявших родителей по каким-то причинам, тем более если речь идет о Арцахской войне, им тоже дают какую-то привилегию или какие-то возможности дополнительные, так что они продолжали учебу. Есть у нас в филиале вот такая возможность? Да, есть. Значит, ну, во-первых, есть бюджетные места, их немного. Министерство образования выделило 15 мест, поэтому у нас достаточно хороший конкурс на бюджетные места в этом году. Но надо сказать, что есть и попечительский совет филиала, который как раз занимается вопросами оказания помощи, всяческой помощи. В том числе мы и говорим сейчас о стипендиях, которые будут получать студенты, особо проявившие себя в обучении и имеющие необходимые какие-то, ну, необходимость получения льгот. Вот. И есть возможность, значит, как бы уменьшить стоимость обучения для тех, кто попадает под категорию льготных граждан. То есть, я насколько понял, вы применяете почти весь спектр, да, возможностей, которые также предоставляют армянские вузы. Да. Вы будете вынуждены тоже приезжать часто в Армению, как и вот, профессора, которые преподают в Армении? Или у вас такой график ненормированный? То есть... Ну, у меня график, конечно, другой, потому что я администратор, а не преподаватель. Вот преподаватели должны и приезжают сюда на 2-3 недели, читают курсы, приезжают по 2 раза и в конечном итоге принимают экзамены. Значит, в основном вахтовым методом, то есть и модульным, так скажем. То есть, если у нас курс прочитан в сентябре-октябре, то в октябре уже и принимается экзамен. Вот, если это две части курса, то первый приезд в начале семестров, потом в конце семестра, и тоже экзамен или зачет, в зависимости от формы отчетности. Я почему спросил, вы, насколько я знаю, человек, который будет контролировать... Да, но весь, сейчас есть информационные технологии. Да. Мы совершенно спокойно общаемся с исполнительным директором и заместителем директора по электронной почте, WhatsApp'ом и прочим формам. Да. Я вел к шутке, да, к тому, что сейчас армянским коньячком вряд ли получится получить экзамен. То это контроль точно. Там чисто это точно. Московский преподаватель, контроль. Да, контроль только московский. А я, как бы, мой приезд в основном будет обеспечен необходимостью. Вот уже 2 года, да, работает, я насколько знаю, филиал. Вы знаете какие-то другие вот российские вузы, которым тоже армянский рынок интересен? И если у вас есть информация, насколько перспективно вообще в дальнейшем в Армении открывать вот филиалы известных российских или зарубежных каких-то филиалов? Есть какая-то перспектива? Ну, вы знаете, основная... Рынок маленький. Да. Вы знаете, основная потребность определяется, конечно, правительством и государственным заказом. Вот, поэтому тут мне сложнее немножко сказать. Я несколько лет работал директором Душанбинского филиала, филиала в Душанбе, тоже МГУ. И тут я могу вам вот некую аналогию сказать. Когда правительство и президент запросили от России энергетику и строительство, то МИСИС, МАИ, значит, создали свои филиалы, и они сейчас... работают в той стране, в Таджикистане. Не секрет, что в Армении очень много компаний с российским капиталом. И, естественно, в любом случае мы как бы не можем не делать ставку на Россию и СНГ в целом. Вот мне интересно, люди, которые приходят в филиал, вы, наверное, успели, наверное, с некоторым уже пообщаться, у них свое дальнее видение, да, и постановка карьеры именно связана вот с этим, да, с армянским бизнесом, то есть российским капиталом в Армении, или все-таки они видят себя в других странах, в том числе в России? Да, я бы попросил, чтобы вы ответили на вопрос после рекламы, потому что у нас прямой эфир. Да. Хорошо. Хорошо.
вот сейчас уже продолжим эфир, пожалуйста, вы можете уже отвечать. Да. Ну, я думаю, что и российский капитал должен оказывать какое-то внимание филиалу Московского университета, а у студенты, которые работают, которые учатся, они могут работать и в фирмах российских, и в зарубежных, и в армянских, естественно. То есть они могут трудоустраиваться, где им будет интересно. А как вы думаете, будут смотреть вот российские компании в Армении? Я бы на их месте посмотрел. Более того, я бы даже подключился. Есть хорошая форма целевого приема. То есть российские компании могут просто, так как обучение россиян ведется за плату, это как бы законодательство государства, армянского государства, поэтому мы их учим за плату. Вполне возможно, чтобы они подключились и выделили целевые места, мы подготовили ребят специально для этих компаний. А здесь и газовые компании, как я знаю, «Газпром», ну, и «Роснефть», и так далее. Очень много людей, кстати, которым мы гордимся, которые, оказывается, тоже учились в Московском, в Московском университете имени Ломоносова, один из них вот Рубен Вартанян, меценат, который сейчас для Армении делает очень много, за что ему большое, конечно, спасибо. И еще один вопрос. Вот в Московском университете есть такая традиция, там бал, да, иногда вот проводится. Я вот общался с ребятами, которые уже поступили, они очень ждут, вот, чтобы в дальнейшем такие мероприятия были также проводились в Армении. Я знаю, что они проводятся. Но будет ли возможность вот армянских студентов иногда посещать вот такие баллы? И вот я бы хотел все-таки спросить, вот глобальный такой вопрос. Какая-то связь существует между студентами филиала и вот университетом, что в любом случае вот это общение, наверное, все-таки очень важно? Да, мне кажется, это вот как раз важный вопрос интеграции наших. Дело в том, что ведь филиал Московского университета — это подразделение, ничем не отличающееся от факультета, который находится где-то там на Маховой, а главное здание находится на Ленинских горах. То есть просто расстояние немножко побольше. То есть это больше подразделение, чем это подразделение. Понятие филиал, которое, конечно, у нас не очень сильно осуществлено. Конечно, конечно. Там в уставе так и прописано, как подразделение Московского университета. И поэтому, то есть университет имеет факультеты, филиалы и так далее. Вот как это написано. А ребята общаются. Более того, значит, не просто нужно, а мы приветствуем. И в научном плане прежде всего. Значит, ребята могут участвовать в конференции Ломоносов, которая у нас крупнейшая конференция, и в других, значит, конференциях, делать доклады, печататься в наших изданиях российских, пожалуйста, совместно. Кстати, есть такая практика? Конечно, да? А преподаватели Московского университета, причем здесь очень талантливые ребята есть в Армении, отличные ребята, уже хотя первый-второй курс, которые могут совершенно спокойно печататься совместно в наших журналах, там «Вестник Московского университета» и так далее. Так что и в этом смысле уже можно быть на общем уровне с Московским университетом. Во-вторых, значит, вот вы про балы говорите, но не только балы. Это и спортивные соревнования, все что угодно. Ведь тут вопрос только билета. Ага. То есть, если с Маховой доехать можно на метро, то здесь придется взять билет на самолет. Ну, я думаю, в таком случае. А так, случае... в прошлом году, я знаю, что ребята были у нас на молодежной конференции, и я с ними общался, с нашими студентами. У нас тут совет есть, тут ком. То есть те же самые структуры, которые есть в Московском университете. Они между собой общаются, дружат, и это хорошо. Ну, в плане авиабилетов, я думаю, у нас, точнее, у вас будет очень хороший партнер. То есть это российская авиакомпания. Не будем сейчас говорить, о ком идет речь, но я думаю, уже и так понятно. Тоже я надеюсь, в любом случае будут вам в этом плане помогать. Большое спасибо, во-первых, что пришли, поговорили. Я надеюсь, в дальнейшем, вот ваше, всего неделю, да, в Армении, да. Я надеюсь, в дальнейшем ваше вот присутствие дополнится приятными открытиями Армении. Вы еще на Сиване были, я не знаю? Не был еще. Не был, не да? Был. Видите, вам понравилось Армения? Очень понравилось, да. То, что я пока вижу, меня... впечатляет. Угу. Спасибо большое. Естественно, я в конце хотел бы о вас поговорить. Вы окончили также Московский университет. Вот как у вас было, вот этот, на вашу карьеру как-то повлиял вот этот фактор, да, этот диплом, если можно так сказать? Конечно. Да вообще судьба сложилась именно так. Я же, когда учился в школе, это как раз начало 80-е годы, то есть это Афганистан, и я, как любой пацан спортивный, значит, хотел в ВДВ служить, вот, и не попал из-за зрения, вот, а потом, пока служил в армии, начал думать все-таки, а какой путь выбрать в жизни, потому что я любил химию, там, вот, но в течение 2 лет службы в армии я вот
четко определился, что я буду поступать только в Московский университет. А вот после этого... армии даже? Да, пошли, после армии, да. У нас в советское время было такое, и сейчас, кстати, в МГУ существует, подготовительное отделение. Это не подготовительные курсы, а это отделение для армейцев, окончивших службу, которые получают стипендию и учатся как бы на нулевом курсе. Даже так? Да. И оно сохраняется. Вообще платное, Московский университет... Да? Нет, стипендию получает. И общежитие, даже... стипендию. О. То есть это подготовка хорошего, то есть, ну, так сказать, чтобы поступил на первый курс после армии, конечно, забывается в армии. Вот, но это, значит, желающего, он, молодого человека или девушку, девушку брали из колхозов обычно в советское понятно. Время. А вот сейчас есть такая, сейчас такая, существует, то есть подготовительная, да, подготовительная деление. Но нет, для, обязательно для армейцев. Нет, только, вообще, как раз только для армейцев. То есть... И вот после этого я, значит, определился, что я буду геологом, потому что я любил бродяжничать немножко, и вот как бы тут... И считаю, что выбор просто... Ну, вы знаете, это как вот Черчилль говорил о том, что... Вы знаете, почему корабль преодолевает волны? Волн много же, а корабль один. Потому что у волн нет цели, а у корабля есть цель. Вот, наверное, когда мы определяем свою цель и по ней идем, то можем преодолеть любые волны. Так вот, значит, я закончил Московский университет, остался в аспирантуре, остался на кафедре. И все это стало мне ясно уже еще на втором-третьем курсе, потому что заведующий кафедры сказал, что мы тебя, скорее всего, оставим на кафедре. То есть, в принципе, жизнь была уже определена. А вот чисто ассоциативный вопрос, если можно, на счет 2 минуты. Вот имидж, да, и вот МГУ, вот... Это не только имя было, вы понимаете, в советское время. Это все еще сохранилось, потому что сейчас в той же Москве открылось очень много учебных заведений с аналогичными названиями, да, если можно так сказать. Да. То есть вот этот авторитет, вот это какая-то неощутимая не цена, он сохранился, вот это высокое понятие, или сейчас как бы да. не очень? Вы знаете, я не хочу обижать другие вузы. Я поэтому спросил, да, это да. чисто ассоциативный нет, я не, вопрос. Я не хочу обижать, но вы знаете, все-таки всегда говорили, в Москве есть 2 университета. Московский государственный и Дружба народов. Значит, Дружба народов была для наших друзей там, с Кубы, с Сирии. Там, кстати, они хорошо говорят на русском языке, вот, обучаясь у нас. И Московский государственный университет. Потом в 90-е годы появилось порядка 70 университетов. Но это все-таки не университет, это название. Понятно. А Московский университет остается, конечно, флагманом, он на голову выше, конечно, всех. По знаниям, по уровню преподавания, по требованиям. Мы сейчас будем выдавать свои дипломы кандидата и доктора наук со следующего года. То есть мимо ВАКа, то есть у нас свой ВАК будет. То есть нам даны широчайшие возможности. Спасибо еще раз большое. У нас закончилось время. Я надеюсь, большое у нас спасибо. Еще будет возможность здесь в павильоне принимать и учащихся, и преподавателей, которые приезжают из Москвы. А вам всего самого хорошего, и вас еще ждет Сиван. Да, а я... А коньячком мы сегодня вас обязательно угостим. Давайте. Искать спайна кек дитанк хэлюре, и вот это говорят дарнак, мы на цек месет. Добро пожаловать в филиал всем.